Так, водії діляться на категорії. Алкаш. Це той, який кричить, я п'яний лучше їздить, чим трезвий, Давай ще по 50 хулі тут їхати. Потім стовп обняв йому дворники і соплі поїблічі розмажуть, Він сидить для куняє. Батя. Це той, який їде 60 в крайньому лівому ряду, і кричить всі блядь, що ж ви так літаєте, хлопці, ти ще ж обочину за цепиш дай, блядь! перевертні. Це ті, які зимою їздять на літній, а літом на зимній, блядь. Ще їде літом на зимній резині, кажуть, дорогу вообще не держи. Петляла, это тот, бегает срачка по всем рядам, чтобы скоріше проехать. А потом ты с ним все равно на светофоре встречаешься. Понял. Все? И... Нет. Уверенный. Это самая, большая, самая распространенная категория. Я хорошо езжу, я уверенный. Куча долбоебов на дороге. Все? Нет. И дебилы. Петя, да ты придумаешь эти категории. Что это я? Это пешеходы придумают. У вообще две категории. Дебил дебил полный. А я кем буду? Дебилом. А ты? Дебил полный. Что? Потому что такой, как ты, дебил учу. А женщины к какой категории относятся? Ж. Ж? Ж. Жопа. Жопа. Чё сразу жопа, Сус? Ну водят плохо. Чё сразу, если женщина, то жопа. Женщина это жалко. Чё? Потому что на них все пиздят. Все. И водитель на них пиздит, и женщина водитель на них пиздит. И на скутере кто-нибудь едет, все равно что-то пиздит. А, баба, все понятно. Что тебе понятно, блядь? Что ты, и понятно, ты 37 год на скутере, зимой, у шапки, пиццу развозишь, блядь. Тебе понятно, блядь.